Команда Турне! Всем привет! Я из Кременчуга. Это маленький город, но его уже показывали по BBC. У нас находится самый аварийный мост в мире. Приезжайте к нам! У -у -у. Привет всем! Меня зовут Мой родной город город Бердичев. Город монастырь, город крепость, Валынский и Малый Иерусалим. И самое главное, у нас в Бердичеве самая вкусная бердичевская пиво. Приезжайте к нам! Найкраще усвите в Бердичевский пыло. Привет! Я из города Эвергадара, и вам обязательно нужно туда попасть, потому что э, в Энергодарии находится самая большая атомная электростанция. Так как вы знаете, что все электростанции снабжают нас электроэнергией, вам будет очень интересно посмотреть на нее. Это практически такая же электростанция, как и в Чернобыле. Привет, меня зовут Макс, и 22 года назад я родился в прекрасном городе Николаеве. В этом городе самые красивые девушки, а еще самый лучший зоопарк в Украине. Обязательно приезжайте в Николаев. Здравствуйте, меня зовут Янина, я из Одессы, это город шикарных ресторанов, красивых пляжей и шумных ночных клубов. Вы должны посетить Одессу, потому что именно в этот город ехали герои фильма, о чем говорят мужчины, чтобы потусить в ночном клубе Одессы. Таки да, приезжайте в Одессу. Привет, меня зовут Наташа, я из Тернопольской области. Тернопилля это подильский, чаривный, зеленый, светучий край, край вышивания, знаменитый на всю Украину. Для Анапільської області є дуже багато красивих замків. Є дуже красивий водопад у селі Червоноград Заліщицького району. Також є, словно звісно, печера кришталева. Це захоплююче видовище, яке слід побачити кожному із вас. Находиться воно з вітричивського району. Приїжджайте на торгівлі, ви ніколи не підшкодинку. Привіт, мене звати Юля, я з города Бравари. Этот город – молодежный город, поэтому вы можете свое время провести в нашем городе активно, побывав в аквапарке в терминале или на катке. Или же вы можете всей семьей э, приехать в лес, подышать свежим воздухом, так как дрова находятся в в нескольких километрах от дрова. Продыхайте в дровах. Привет вам с Бориспиля! Ласкал просим вас в гости, ажи Бориспиль – это небесный вороток Украины. Мы, Мы отдыхаем в Украине!